ЮАР. Южно-Африканская республика. Одна из самых противоречивых стран из числа тех, где мы побывали. Одарена сказочно красивой природой. ЮАР – самое богатое государство на африканском континенте. Но в то же время чернокожее население страдает от бедности и необразованности, что особенно заметно на фоне большинства белых. Таковы последствия российского режима апартеида, отмененного лишь 17 лет назад. В ЮАР живет столько же человек, сколько и в Украине, а украинцев здесь до 600 человек. В этом месте хорошо видно, как Атлантический океан сливается с Индийским. Они даже отличаются цветом. Его открыли португальцы и сначала справедливо назвали мысом Бурь, но потом португальский король переименовал его в мыс Доброй Надежды, рассчитывая, что именно отсюда будет открыта долгожданная Индия. И его надежды оправдались. Наши герои приехали в Африку в часы своих житевых бурь. Чи справдилися их надеи? Чи нашли вони свой другий дом на іншому краю земли? Дизнаемся у них. Как всегда, мы смотрим на мир глазами наших. Кейптаун ⁇ город, который сразу же в себя влюбляет. На краю Африки можно увидеть одновременно и французскую ривьеру, и пляжи Калифорнии, и сосновые рощи. По дороге сюда меня охватило странное предчувствие встречи с незабываемым местом. Как и большинство украинцев, я почти ничего не знала о Кейптауне, и уж во всяком случае не ожидал найти тут один из лучших городов планеты. На березе двух океанов за африканскими горами на краю земли сховалось место, у якому мы нашли только лучшее. Мы встретимся здесь с художницей, которая устала от нашего невежества, с инженером, который бежал от советской системы. Женку, которой Африка подарила кухание и разбила сердце. Такого места и таких историй мы еще не бачили. Тоже неудивительно, что Кейптаун привлек одну из самых известных украинских галеристок и художниц Татьяну Биновскую. Здравствуйте, Даня. здравствуйте, здравствуйте. здравствуйте. нет, по кейптаунски По-кейптаунски. Да, принято. всем пристречиваю, обниматься. Всем, всем, всем да. Но то, чем она занимается и как очутилась на краю света, за 10 тысяч километров от родной Одессы просто поражает. Мы встречаемся на берегу океана в так называемой контактной зоне. Именно в этом месте, миллионы лет назад, от африканского континента откололись Антарктида и Южная Америка. Утренняя прогулка вдоль этой набережной для одесситки теперь ежедневный ритуал. Ну, у меня как бы судьба сложилась, потому что дочка сюда переехала. А когда попала сюда первый раз, то второй, я уже не могла уезжать. Я уезжаю, плакала. Татьяну Биновскую знает любой украинский художник. Татьяне и ее мужу в свое время принадлежала самая большая картинная галерея в Украине. После событий, заставивших ее покинуть родину, Татьяна сосредоточилась на собственном творчестве. Я вообще считаю, что здесь, в Киптауне, именно в этой зоне, самые счастливые бомжи. Вы представьте себе, хорошая погода, э, спать нормально, тепленько – я очень люблю сюда приходить, там, потому что у меня есть идеи по живописи и делать фотки. Сейчас попробую. Теперь мне хочется быстрее увидеть ее картины. По дороге нас несколько раз громко окликивают водители автобусов. Многие местные жители не умеют читать, поэтому табличек здесь нет. А названия остановок и маршрутов шоферы выкрикивают из окна. Where are you Сейчас нас замерут, по-моему. сивой. Есть, кстати, хорошая пословица местная. Что лучше быть бедным в Киптауне, чем богатым в Лондоне. Света. Это правда. Пока Татьяна рассказывала, каким счастливым ей кажется этот город, мы добрались до ее маленькой студии. Вот это ваша студия. Да, это здесь находится моя студия. Именно здесь Татьяна проводит большинство времени, работая над новой серией полотен, посвященных Африке. Я подумала о том, что почему вот черные люди, они очень красивы. Но они всегда страдали от того, что у них черная кожа. Почему-то это стало их цвет кожи стал проблемой. Я решила, да, я создам сейчас новые образы, которые будут с чертами лица черных людей, но будут абсолютно белые именно. Писать Африку Татьяна начала пять лет назад, после того, как посетила ЮАР. Приехала навестить дочь, которая которая вышла замуж за южноафриканца. Это прошло, ну, было как раз в январе месяце. В то время, когда в Украине было очень холодно и тяжко морально, была оранжевая революция. и Дети решили, что нам лучше не оставаться, а приехать сюда и их навестить. Тогда, как говорит сама Татьяна, ее укусила африканская муха. Жить без этого континента она больше не могла. Это вообще, Африку люди себе представляют какое? Красно-коричневое, желтое пустыни. А я сюда приехала, здесь все голубое, море, небо, океан. И у... улыбающиеся люди, все улыбаются. Иногда даже идешь по улице, тебе могут, могут просто подойти женщина на улице. И сделать тебе комплимент. Это просто моменты какого-то такого тихого, тихого счастья. Татьяна вернулась в Украину и решила, во что бы то ни стало, научить украинцев улыбаться, как южноафриканцы серии картин «Ах, Африка» она исколесила всю страну. Ну, как вы все знаете, что украинцы не улыбчивая нация. Песни поют, горилку пьют, а улыбаться они хотят. Даже в Одессе, вот казалось бы, такой приморский красивый город. И вот весна, ранняя весна, люди идут у моря гуляют. Проходят и мимо, и глаза не смотрят тебе. А здесь пройдите по улице, только улыбочкой тронешь губы, все улыбаются. И какие красивые эти улыбки, и как приятно, это просто чувствовать. Ich ja, was. Маленькая уютная студия, mm -hmm. где вы работаете, где вы пишете. Ну раньше, еще несколько лет назад, у вас была самая большая галерея в Украине. 1070 квадратных метров. Двух уровнях. А это правда, что помещение хотели это брать? В момент оранжевой революции да был такой серьезный наезд. Я боялась, что меня зимой Застрелят? <laughs> -за застрелят? Да. Настолько серьезно. Приходили люди, да, и они говорили, что будут делать магазин по продаже золотых изделий. Mm -hmm. Я им пыталась объяснить, что это просто нереально в этой в том месте где это они хотели делать, где находилась галерея, это нереально. Наверное, в тот момент вы подумали, что это никому не надо. В Одессе, когда последняя выставка была зимой, спонсоры, деньги давали. На презентацию никто не пришел. Почему? А потому что никому это не нужно. Поэтому все это, как бы, это все решили оставить и уехать, и начать все сначала. Очень хорошо. Все замечательно. Здесь, в далеком Кейптауне, поближе к дочери и внукам, которые не говорят по-русски, оставив в Одессе вторую дочь с внуками, Татьяна Беновская и ее муж начали новую жизнь. У вас нет сожаления, что именно так все сложилось? Ну, какой бы нельзя ни о чем сожалеть. Вы гораздо интереснее представьте себя. Вы выходите на пенсию. Вы прожили жизнь, что после пенсии делать? Умирать? Начинать новую жизнь. Это шикарно. Абсолютно це совершенно інтересне. Нові емоції, нові знакомые, нові люди. Совершенно по-другому. Давайте за то, щоб українці навчились уливатися. Да, за наші наші уливки. Сьогодні здійсниться наша мрія. Побувати на мисі доброї надії. Це місце завжди здавалося дуже далеким, але зараз нам до нього кілька годин їзди. Більше всього мене поражає в Кейптауні, що можна прямо в місті зустріти з совершенно диких, рідких для наших животних. Навіть не зрозуміла, навіщо кудись плести ще, щоб на них дивитися? Ось, будь ласка. Човен відходить трохи далі і одразу відчувається холодне дихання Атлантичного океану. А ось цілий острів морських котиків. їх тисячі. дуже воняють. Але вони насправді дуже схожі на дітей, тому що вони бавляться у воді ніби тут ну їх просто випустили сюди погуляти. Ані машуть нам, а ми їм. Примірно однаково виходить. Зовсім неподалік дещо геть неймовірне. Колонія пінгвінів. Пінгвіни в Африці. Хто б міг подумати? Очень странно видеть в Африке настоящих пингвинов. Они сейчас называются африканские пингвины, но до этого их действительно называли Джекас Пингвин, что в переводе с английского приблизительно, так чтобы не обидеть этих ребят, идиоты, пингвины-идиоты. Просто потому, что они издают звуки, похожие на икание ослов. Это не лучшая идея для пингвинов. А ось власне гірська дорога на мис доброї надії. Самі собою пригадуються сторінки пригодницьких романів. Просто на дорогу виходять бабуїни. Ці мавпи нікого не бояться. Навпаки, туристів попереджають, щоб не покидали машин, бо звіри дуже агресивні. Але Ярослав Бабуїнів не боїться. А як ви переїхали в Южну Африку? Які у вас були перші впечатлення, коли ви попали сюди? Що було саме що було? самое необычное. И почему вы скучали украинском?